Буква «Н» в этом имени дает людям силы не воспринимать все без разбора. Эти люди всегда создают вокруг себя строгую и несколько чопорную атмосферу, которая может оказаться невыносимой для более непосредственных и привыкших к более свободному обращению людей. Носители этого имени обладают сильной энергетикой, а также имеют хорошую физическую форму. Из типичных черт характера и легко узнать по скромности, аккуратности, строгости, дисциплинированности и опрятному внешнему виду. Значение буквы О сообщает обладателю имени развитую интуицию, способность испытывать глубокие чувства, а также ставить перед собой четкие цели и добиваться их. У обладателя этого имени может проявиться склонность менять часто партнера, потому что они всегда находят в каждом то, чему можно придраться. Это силы и желание что-то начать и осуществить. Стремление быть первым, лидерские и организаторские способности, большая склонность к действиям. Эти люди ответственны и терпеливы. Обладатели этого имени, к сожалению, склонны к фанатизму. Звук «Г» в этом имени отличает этого человека такой чертой, как брезгливость и любовь ко всему чистому. Это может проявляться, например, как неприятие находиться в неубранной комнате или нежелание слушать непрофессионального певца или брезгливость в еде. Увлекаясь чем-либо, человек может поддаться на глупый риск. Буква О таит в себе энергичность и отзывчивость, упрямство и доброту. Звук Г прямо направлен на экстрасенсорные способности. Обладатели буквы Н в этом имени отличаются стойким характером и умом. Буква О таит в себе энергичность и отзывчивость, упрямство и доброту. Если этот человек чем-то увлечется, то может даже пойти на глупый риск. Острый критический ум, усердный работник, но не переносит безрезультатного труда. Также считается, что букве А в этом имени свойственно стремление всегда быть во всем первым. Гласная буква А придает движение вперед, но выбор и нрав этого имени диктуют другие буквы, заключенные в имени носителя. Дорогой друг, поставь лайк под видео и подпишись на канал. Мы зависим от твоей помощи.